Осень – пора закрытия дачного сезона. Вряд ли уборка на участке обойдется без сжигания мусора, веток и сухой листвы. Как сделать так, чтобы ваш костер не стал прощальным? Для начала подготовьте место. Окопайте, обложите камнями или кирпичом. Помните, что расстояние до горючих элементов должно быть таким, чтобы пламя и искры на них не перебрасывались. Не разжигайте костер вблизи крон деревьев. Не используйте для разведения костра легко воспламеняющиеся жидкости. Имейте при себе наружный водопровод или ведра с водой, а также инвентарь или огнетушители. И самое главное – постоянный контроль за костром до полного его затухания. Многие для сжигания мусора используют металлические бочки. Это не запрещено. При разумном подходе так даже безопаснее. Соблюдайте эти простые правила, и на вашей усадьбе всегда будет безопасно.